США и Канада, похоже, остались единственными, кто не стал приостанавливать полеты Боингов 737 МАКС-8. Остальные страны и авиакомпании ждут итогов расследования двух катастроф, которые произошли с новейшими лайнерами по похожему сценарию и с разницей всего в полгода. Последняя 10 марта в Эфиопии унесла жизни 157 человек, в том числе 3 россиян. В нашей стране такие Боинги есть только у С-7. Вместо них авиакомпания пока выведет на рейсы другие лайнеры. Всего же в распоряжении мировых перевозчиков сейчас находится более 300 таких машин, и некоторые уже требуют возместить убытки от простоя. В частности, о таком намерении объявила одна из норвежских авиакомпаний.